Вот почему ваша дверь начала скрипеть уже через 2 месяца. Через пару месяцев после установки скрип может не просто раздражать, а говорит о некачественной установке двери или фурнитуре. А это значит шум, дискомфорт и лишние траты на переделку. Каждая пятая дверь в новых квартирах скрипит уже в течение первых месяцев после установки. В нашем салоне дверей в Риге только надежные двери с качественными усиленными петлями, которые не скрипят даже через годы. Вы получаете гарантию, тишину в доме и обслуживание, и все это без лишней головной боли. Приходите к нам в салон в месяце мая, у нас специальные предложения и условия для вас.